Здравствуйте, всем Чинган. Сейчас я максимально просто покажу, как у меня работает омыватель стекла лобового и как побороть скрип при открывании и закрывании двери. Да, включаем зажигание, 2 раза нажимаем на кнопку старт без тормоза. У нас с омывателем. По-моему, вполне достаточно. Все чистенько, все хорошо. Да, в омывайку у меня добавлено еще антидождь. На самом деле на скорости работает неплохо. Так, теперь перейдем к скрипу двери. Скрипеть дверь в основном может вот из-за этой гофры. И снизу резинка как на защите порога. Берем просто силиконовую смазку. Сейчас многие начнут ругаться на меня, что будет собираться грязь, пыль, не знаю. У меня уже обработано на самом деле. И обрабатываем вот эту вещь. И обрабатываем вот эту. Ну, ее можно по всей длине обработать. Вот, скрипов у вас никаких не будет. Вот тут у меня еще алькантара я сделал. Вот эту часть. Если видно, вот так вот это выглядит. Очень мягенько, хорошо. Ничего не пачкается, все нормально. Вот, по поводу алькантары напишу, покажу точнее чуть позже, как это делается. На двери у меня ушло около 2 часов. Это с учетом снятия карты, разборки, выреза лекала, обклейки, сборки, установки. Да, кстати, не ставил я пока в разговики, но буду это делать, говорили меня. Буду делать на выходных, покажу. Всем спасибо, быть Чинган.